Все, четко. А что вы там делаете, пацаны? Как он говорил тот раз, он нам не друг, а злопамятный Николай. Ребят, кому-то придется с собой пожертвовать и залезть сюда по колено. Да мы уже поняли, нахуй. Ой, бля! Бег настоящего чемпиона. Ветчина с сыром. Да, пиццу, три. Да давайте хоть пиво допьем. Я держу тебя.
Вообще четко. Только крыло тут. У него мопед на дереве висит, ебаный урод. А я на нем повис, Пизда, блядь. Ну как его вынимать, ебаный урод. да хуй знает. Я говорю, пилу надо возить, ебаным. Да как? Иметь надо нахуй. Надо нейтральный включить нахуй. На кого? Не дави, на ноге лежит, блядь. Нейтральный. Рюкзак зацепился. Сними его, Лёх, нахуй. Лёх, что ты мне делаешь? Дерево, блядь. Ёб твою мать. Андрюх, ты что, блядь?